Привет, ребята, мы на канале Катрин Демяу. И сегодня мы будем готовить шоколадное печенье уже. В прошлом видео я готовила печенье простое, обыкновенное, а сегодня будем готовить шоколадное. Я просто говорила это, мне до сих пор стыдно. Так, что нам для этого понадобится? Ну, это же тот же рецепт, только с добавлением какао. Давай, говори, что нам понадобится. Начинаем. Для начала растопим сливочное масло. Да. В этой... Да, можно в стакане. Вот в этой тарелочке. Ну, давайте в стакане. Берем наш стакан вот такой вот с лошадками. А я пока расскажу, что нам нужно. Нам нужен сахар, тарелочка, мука, сода, соль, Несквик или какой-нибудь другой какао, яичко и еще одна тарелочка и масло. Вот столько нам маслица понадобится, прям чуть-чуть. Немножечко, да. Убираем микроволновку и ставим ровно на 1 минуту. Ровно на одну, ровно. Пока наша маслица греется. Давайте я вот. А пока мы его уберем. Да, сейчас. Вот я вам показала, сколько. Сейчас поставлю камеру на место. Маша у нас пока убирает. Лишнее со стола убираем. Так. Бузеро. Это у нас чихнул Барсик. И еще расти большой. И вот нам еще понадобится, я не сказала, маленькая ложечка и большая ложечка. Мы еще, может быть, в следующем видео будем готовить карамель на палочке. Да. Но мы будем готовить на шпажке. Да. Наша масса растопилась. И сейчас Маша покажет, что у нас. Давай я покажу. Аккуратно, он горячий. Да расти ты большой. Вот. Ну, короче, масло растопленное. Вы что, не видели масло растопленное? Выливаем его в тарелочку. Покажи в тарелке на него лицо. Вот. Вот он. Да ты что, расчихлась? Заболел, что ли? Или муки, что ли, понюхал? Наверное. Так, берем муку. Муку, покажи муку. Вот мука. Да ты И что? туда 7 столовых ложек. 7. Стоп! Нам нужна отдельная тарелка для сухих и для таких. Да. Вот я просто давно его готовила, уже все забыла. Вот сюда. Вот. И просеиваем. Чтобы было все без комочков. Давайте. Вот. Не, где? Давай отодвинем. Сюда мы сейчас разобьем одну тарелочку. Тихо. Вот сюда, в эту тарелочку, где у нас все жидкие продукты. Да. Вот яичко. И желток потом разбалтываем. Давай я разболтаю. Вилочка. Я буду разбалтывать яичко. Да, тебе вот это разбалтывай его. Я пока положу. Раз. Два. И 3 уже нет, хоть бы хватило. 4. Ну, просто запеканку готовила. 4. 5. И 6. И последнюю. Все. Ну, еще одна. Если у меня вот была на бутылочке.
тем временем яичко. Все, болтала, хватит. Что ты делаешь, болтала? Да я знаю. Добавила. Все. И просеем нашу муку. Аккуратно. Ух. Как снег. Давай покажем, как получилось красиво снег. Давай сейчас. Просеем муку, чтобы комочков не было. Так вот. Блин, мимо. Немножко муки. Немножко даже. Вот так. Давай покажем. Вот столик. Вот так вот у нас тарелка белая. Как снег. Почти как и стул. Весь белый у нас. И весь стол у нас белый. Ну да. Теперь добавляем какао. Покажи. 1 столовую ложку давайте добавим. Я просто думаю, а почему не сделать нам шоколадное какао? Шоколадное печенье. Вот попробуй. Очень раз делал, я сама вот еще добавить. Посмотрите, что получится. Сейчас. Одну столовую ложку. Вот столько хватит. Вот. Вот так вот. Сейчас. Добавляем. Ох, как красиво. Можем еще немного. Ну да. Все, хватит. Только. Все. Давай покажу. Вот такое. Вот. И щепотку соды. Прям маленькую-маленькую, чтобы печенье было воздушное. Совсем немножко, чтобы вкус ее не чувствовать. Вот один раз мы в кекс добавили соды. Чуть-чуть. Вот столечко. Там соды понадобится. Вот. Соды. И сколько нам соды? Одну Щепотку. Одну щепотку, да. Сейчас. Еще сахара добавить надо. Где? Сахара 3 столовых ложки. 3 столовых. Точно. Давай. Раз. Два. И 3. Все, готово. Вот так вот. Покажи. Стой. Вот так вот. И перемешиваем все наши сухие ингредиенты. Потом мы вам покажем. Чтобы в одну массу все это перемешать. И потом ты добавил к этому. Да. Жидкому. Надо какао хорошо перемешать. Я думаю, что получится. Я тоже так думаю. Да. Все, готово. Мы перемешали все наши сухие ингредиенты. Вот. Вот. Просто он сейчас плохое качество, потому что, ну как, вечер уже. Да. И высыпаем это все к влажным продуктам. Получается у нас вот так вот. И перемешиваем это все. И потом это все руками лепим. Да. Можем даже еще немножко маслица. И сейчас посмотрим до конца, все перемешаем. Чтобы это все. Это как бы получилось такое тесто. Можешь пока рассказать что-нибудь свое. Это руками щипнут. Что-нибудь свое можешь пока. Что-нибудь свое можешь там рассказывать пока. Ну что вам рассказать, ребятки? Вот я. Ты сегодня, что твоя мечта ты в школу сегодня пошла. А, да, ребятки, я болела целых 4 недели. И сегодня я только пошла в школу. Логика, да? Она прям хотела в школу, стремилась. Да. Кто не любит школу? Лайк.
А кто любит, в комментариях пишите. Я люблю. Хэштег я люблю. Посмотрим. Скажи, любящих. Да, кто за Машу ставит лайки, а кто за меня пишите в комментариях. Подписывается. Кто Да. за Соню подписывается. Да, кто за меня подписывается и пишет в комментариях, а кто за Машу Вот ставит сначала лайки. ложкой мешаем, а потом уже руками. Да. Всё. Это как тесто замешиваем. Да. Вы знаете вообще, ребят, как тесто замешивать? Все разлетается, аккуратно. Ну это как пахнет уже какао. Понюхай. Какао пахнет, да? Ребятки, я тут за кадром, я тут сижу. Давайте вот сюда вот его переложим. Ай, сука, как ему все это убрать. Так, перемешали. Сейчас, подожди. Все, беру. Тесто к рукам липнет. Муки, наверное, мало. Хотя 8 ложек столовых, это уже перебор. Короче, покажи. Вот. Такое вот тесто. Маша пока моет. Сейчас мы это все будем выкладывать. Там. Вот сюда. Покажи. Вот такая Вот. вот столовочка. Вот сюда сейчас будем выкладывать. Сейчас такие малюсенькие сделаем печеньки. Шоколад. Можешь тоже полепить. Ну да, давай. Стоп! Это на пергаментной бумаге надо. Давно готовила. И всё забыла. Там же. Да, я покажу. Покажи пергамент. Вот, такой пергамент. Можешь попробовать? Ой, да. доброго. Сейчас надо попробовать так правильно. И печенье мы ставим на 3 минуты в микроволновку. Да. Кто хочет вторую часть, подписывайтесь. И пока не наберется у нас 15 подписчиков или 20, не будет второй части по печенью. Да. Или 50 лайков под Да. этим видео. Итак, ставь лайк и подписывайся на канал. Всем пока-пока.